Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć w krainę zapomnienia. Поехали. Троллейбус горит. У меня осталось 2 поездки на следующий автобус. Вон он на подходе. Я буду дома вовремя. Алиса, включи что-нибудь бодрое. Начнем мы, пожалуй. И сразу скажу. В смысле я пукну? И... Алиса, можно мне водку? Нет. Начнем мы. Алиса, включи нам ужастик. Сегодня я все-таки вам покажу, как Аида настрой руин. Алиса, зачем мы смотрим ужастик? Это железный агент, да. Он Алиса, включи плейлист «Встреча гостей». Алиса, давай посмотрим «Мир Дикого Запада» в медиатеке. и сразу скажу, я не буду. Алиса, включи сказку про медвежат. Я не буду. Алиса, поставь будильник на 7 утра. Я не буду. Яндекс-станция. Смотрите, как звучит.